В рамках этого занятия мы с вами разберем, какие социальные сети и как именно влияют на SEO-продвижение нашего сайта. Поисковые системы очень долго не могли смириться с тем, что социальные сети очень сильно входят в нашу жизнь и влияют на продвижение нашего сайта. Но с каждым годом... Социальные сети растут просто с геометрической прогрессией. И теперь все обсуждение сайтов с форумов, с каталогов и так далее все больше и больше переносится именно в социальные сети. Первый пример, когда социальная сеть очень явно начала влиять на продвижение сайта, это был Twitter. В один прекрасный момент поисковая система поняла, что она не успевает следить за очень горячими новостями, которые происходят именно сейчас, именно в эту минуту в мире. Потому что люди впивали в поисковую систему тот или иной запрос о каком-то происшествии, которое только что произошло, и поисковая система не успевала показывать нужную информацию пользователю. И что в этот момент произошло? В этот момент Google начал смотреть все твиты из социальной сети Twitter начала смотреть за всеми микроблогами. И если она видела, что какое-то сообщение начинало набирать очень быстрых оборотов, и в этом сообщении была ссылочка на какой-то сайт, этот сайт, эта страница этого сайта, очень быстро начинала подниматься в топ-поисковой системы. И, конечно же, мы этим пользуемся для того, чтобы продвинуть наши страницы в топ-поисковой системы Но не только Twitter влияет на наши позиции, также влияет и социальная сеть Facebook. Чем активнее, чем сильнее в раз развиваетесь в этой социальной сети, тем выше у вас будет позиция вашего сайта. Следующая социальная сеть, которая очень сильно влияет на продвижение в поисковой системе Google, это Google+. Когда создалась эта социальная сеть, на самом деле люди не очень понимали, что э, эта социальная сеть э, собой представляет, что в ней нужно делать. Ее дизайн был многим непонятен, и для того, чтобы сильнее продвинуть эту социальную сеть, Google нам, веб-мастерам, нам, людям, которые продвигают сайты, дал такое условие. Если вы будете продвигать свой сайт в рамках социальной сети Google ⁇ то и позиции вашего сайта начнут очень сильно быстро расти. Следующая социальная сеть или видеохостинг YouTube, наверняка вы знаете, что он также принадлежит к поисковой системе Google, и чем активнее вы ведете себя в этой социальной сети, в этом видеохостинге, тем больше шансов у вас попасть в топ поисковой системы. Также есть еще несколько социальных сетей, которые на данный момент никак не влияют на продвижение нашего сайта, но я уверен, что в скором будущем точно будут влиять. Это такие сети, как LinkedIn, как Instagram и как Pinterest. Поэтому обязательно как минимум зарегистрироваться как сайт, как предприятие, как бизнес в этих социальных сетях обязательно нужно. Итак, какие же бывают социальные сигналы? Первый и самый важный социальный сигнал ⁇ это наличие ссылок в этой социальной сети. Чем больше ссылок, тем это лучше для продвижения вашего сайта. Но также очень важный момент в каждой ссылке полученной на ваш сайт через социальную сеть ⁇ это переходы по ней. Чем больше было переходов по каждой оставленной ссылке в каждой социальной сети, тем лучше для продвижения вашего сайта. Также лайки и репосты каждого поста, в котором размещена ссылка на ваш сайт, чем больше у него лайков, чем больше у него репостов, тем больше социальных сигналов о том, что ваш сайт действительно достоин находиться в топе поисковой системы. Когда вы создадите небольшую группу или паблик, посвященный именно вашей компании, очень немаловажный фактор в социальных сигналах – это количество людей в этой группе и их активность. Поэтому обязательно развивайте свои группы в социальных сетях. Итак, мы разобрались с вами, какие социальные сигналы вообще бывают, а сейчас мы с вами поговорим о том, как усилить все эти социальные сигналы. Но задание, ну самое первое задание, которое вам необходимо сделать, это зарегистрироваться во всех существующих социальных сетях. Только зарегистрировавшись в каждой социальной сети, вы уже получите по одной неплохой ссылке на ваш сайт. После того постарайтесь поработать с каждым пабликом или с каждой группой в которой вы зарегистрировались как минимум вы можете добавить туда своих друзей или знакомых или своих клиентов которые у вас уже покупали ваши товары или услуги обязательно разместите виджеты подписок и виджеты вступления в ваши группы это небольшое такое окошечко от социальной сети нажав на кнопку которой вы с легкостью можете вступить в эту группу разместите их на своем сайте где-то сбоку или внизу вашего сайта и обязательно на странице контактов под каждой статьей на вашем сайте под каждым товаром на вашем сайте, я советую разместить кнопки лайков и кнопки репостов. Но для того, чтобы люди на них нажимали, обязательно сделайте какой-то призыв к действию. К примеру, понравилась статья, ставьте лайк. Также я советую использовать хэштеги с названием вашей компании. Самое распространенное место для хэштегов это Instagram, но вы их можете использовать абсолютно в любой социальной сети. Итак, в этом занятии мы с вами разобрали, какие социальные сети влияют на продвижение нашего сайта, каким образом они влияют и как усилить нам с вами социальные сигналы нашего сайта. В следующем занятии мы с вами разберем поведенческие факторы, как они влияют на продвижение нашего сайта и как их улучшить.